Печь выполнена из стали, облицована высококачественными изразцами, футирована литьевым шамотом, благодаря которому увеличивается температура горения в топочной камере, повышается КПД и уменьшается объем выброса вредных веществ в атмосферу, а также остается минимальное количество пепла и золы. Вертикальное положение стекла обеспечивает прекрасный обзор огня. Изразцовая печь, ввиду своей большой аккумулирующей и теплораспределяющей способности, нагревает воздух в максимально щадящем тепловом режиме. При нагревании печь излучает волны инфракрасного спектра в наиболее подходящем для человека режиме. Изразцы сделаны из природных материалов.